Если вас еще не били резиновым дилдо по голове, приезжайте в Тамбов, приходите в Этриум. В Этриум, ебать, пизда, все. Еще один коктейль, и я сам буду себя бить по голове резиновым дилдо. Атриум, сегодня суббота, и мы с вами. Алкотестер от Фимона. Новая версия ГИБДД. Вы пьяны? Не факт. Все снимается, да? Да. Жаль. Всем привет! Очередные выходные, очередной клуб. На этот раз город Тамбов, ночной клуб Атриум. Клуб расположен по адресу бульвар Энтузиастов 1Н. Это и не центр города, но добраться до него достаточно легко. Именно. Атриум, что там? Атриум состоит из двух площадок. Лаунж-кафе на втором этаже и ночной клуб на третьем. Лаунж-кафе, хорошо, мы отдыхаем здесь частенько. Атриум, лаунж-кафе, мы идем к тебе. Замечательные стеклянные двери. Это пока все, что я вижу. Ну что ж, мы осмотримся. Достаточно мягко и очень уютно. Мы узнаем, сколько это все стоит. Опять что ли, Роман? Ну, Сань, дай отдохнуть-то, а? Рассказываю. Этот замечательный диванчик, получается, он кабиночкой, и стоит он 2000 рублей депозит. И единственное, что хочется сделать здесь, это сесть и сказать: шеф, и никого нету. Мини-дэнс-холл. Это столики у нас бездепозитные. Сколько заказал, сколько выпил, сколько съел, столько и заплатил. Если ты быстро бегаешь, то ты можешь и не платить. Не стоит этого делать, потому что мы все-таки честные, культурные люди. Здесь у нас находится подиум. 2000 рублей. В меню лаунж-кафе некоторые блюда сопровождаются значками-подсказками. Мы попробовали роллы Кранч и роллы Атриум от шеф-повара. Мы только что были в Атриум лаунж-кафе, но мы на этом не останавливаемся. Мы идем в Атриум клуб. Кстати, очень хорошая звукоизоляция, потому что мы сейчас здесь стоим, не слышно музыки, которая звучит в клубе. Я на самом деле в лаунж-кафе подумал, что даже нет клуба. Я думал, он все. Но нет, мы сейчас стоим здесь, и все видно, все слышно. Уф. Атриум, как всегда, успешно прошли фейс-контроль. Петров, ты мне можешь дашь пройти? Толпа народу. Снимем VIP-комнату клуба Атриум стоимостью 10 000 рублей депозит. Большой кожаный диван, круглый. И посередине стол. Я думаю, если прийти сюда, посидеть в большой компании, выпить, расслабиться, потанцевать, то не жалко даже и 10 000 рублей. И здесь очень удобно. Правда.
В ночном клубе «Атриум» столики на первом этаже стоят 2000 рублей, на втором 3000 рублей. Я так люблю слово «работа» в ночном клубе, потому что это не работа, ребят. Это просто мечта. Пойдем в бар. А как называется? Кокосовый хуй. Да, отлично. За тебя бесплатно. Не, я нормальный. Я так-то вообще тоже нормальный так-то. Очень. Ребят, я попробовал мандариновый хуй. Он холодный. Это единственное, что я понял. Слышь, ты чё такая дерзкая, а? Атриум вообще самый классный клуб. Точно. Атриум, вот такой клуб. Охуенный клуб. Да! Бью тебя по голове, и ты начинаешь пить, а там по обстоятельствам. Я только что был отпизжен резиновым дилдо. Слава богу, я в шлеме, ребят. Дорогие друзья, специальная рубрика «Фотография 9 на 12». Фотография 9 на 12 с наивной подписью на память. Отдельное спасибо барменам. Ребята зарядили нас позитивными эмоциями на всю ночь. Небольшой танцпол, тусклый свет, музыка. Ну, она есть, слышно.